Добрый вечер. А мы уже давно перевели. Да, как как, как а. так, так, такое а Что такое так, Роман, так, <связано> Коллеги, давайте начинать. Первым вашему вниманию главный тренер «Арсенала» Юрий Михайлович Бакалов. Попросим вначале его прокомментировать игру, затем зададим вопросы. Пожалуйста. Ну, комментировать, наверное, много не стоит. Счет на табло. Наверное, красноречиво говорить соотношение сил сегодня на сегодняшнем поле. Хотя, в принципе, была пропущена гола команда, я скажу, играла в футбол, то есть были где-то, наверное, какие-то обои острые моменты, родной второй ворот. Ну а после пропущенной команда просто рассыпалась. И я уже флашин вот, друг сказал, вот там, у вас у болельщиков, я не знаю по какой причине, как но написано было команда без души. Вот, наверное, это как раз про нашу команду. Вот красноречиво. Поэтому я могу тут поздравить. Залюс с заслуженной победой. Наверное, так. Коллеги, давайте вопросы. Юрий, Андрей Богданов ну, все нити держал игры. Это, и пока его не заменили, как это осмысленность была, и все. Что там, почему? Причина. Андрей получил травму. Пока, ну, вы сами понимаете, так по-быстрому -по диагностировать ее сложно, насколько она сложно. Ну, поэтому чисто из-за травмы был заменен. Да пожалуйста. Юрий Михайлович, ну вот сказали, души, ну, а что может в эту команду душу вернуть? Это только деньги или что-то другое? Ну, вы понимаете, опять же, я не сказал про деньги, я сказал про команду. Команда, команда деньги, не деньги, наверное, все-таки это не главное. Есть это у команды, команда, знаете, есть... Искорка, да, и, наверное, нам во многом зависит от главного тренера, правда, вот, наверное, я вот сегодня как раз не смог достучаться до своих футболистов о то, том, что нужно играть, нужно показывать футбол. Вот мы попали, скажем так, в череду таких неприятных поражений, где вроде мы владели преимуществом до этой игры. Я имею в виду, создавали очень много моментов, но нам то не везло, то не реализовывали и все остальное. Но команда показывала, и было видно, что это команда. А после пропущенного, я еще раз повторюсь, моя команда просто сегодня рассыпалась. рассыпалась мне. Обо всем забыли, никто уже ни с кем не играл, мы, то есть, без воли, без характера. Вот я имел именно эту игру. Спасибо. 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 Все у вас